И вы ведете какую-то конференцию, ну и всегда ровно в момент, когда вам надо выступать, сосед берет дрель и начинает вешать полку. И здесь вопрос, как вот это все убрать? Ну и, собственно, ответ вырос сам собой. Это нейросети, которые были обучены на речи. Полно в сети роликов, где я держу 2 дрели работающих и говорю параллельно. Вот как это работает на максимуме. Вы меня слышите, вы не слышите шуруповерт, а я тут, к сожалению, слышу. Отключил шумоподавление и говорю вместе с шуруповертом. Вот даже на максимальных оборотах